Спасибо большое, что вы пришли. Хочу я спеть блюз о блюзе. Такая вещь. Хотелось бы... Вы знаете, я позволю себе сейчас это рассуждение. Ну вот... Я не знаю, как относиться к понятию патриотизм. Там. Я, честное слово, не знаю, как относиться. Я вот ездил в Америку, и мне так понравилось вообще там черные люди. Они говорят, парень, как ты играешь блюз? Ну что ты, так не играют блюз. На чистом английском языке. Не бегать. Так где? Ты играешь блюз вот это, да? Нет, надо играть. Чувствуешь разницу? Это совсем маленький нюанс. И ты понимаешь, что цивилизация... Культура вообще. Как сильно изменилась музыка? Вы же представляете себе, что музыка после джаза изменилась? Когда привезли и когда стали черные ребята играть свинг, все изменилось. Прогрессивные аккорды, которые позволяют практически любую гармонию. Я сейчас этим увлекаюсь. Страшная вещь вообще. Ну вот. Но одно мне очень сильно нравится. Очень сильно нравится. Я сейчас ехал из Тулы сюда, в поезде, и слушал Сони Бой Уильямса. Это как бы, понимаете, то есть дана формула, из которой тебе не надо выходить. Вот тебе формула. Первый, четвертый, пятый, да? Допустим. Все. Субдоминанта, доминанта, субдоминанта. Значит, вот ты в этом находишься, да. Ну а сколько там? Я слушаю Сони Бой Уильямса на губной гармонике. Это просто какой-то боже. Он разговаривает. Мне кажется, что это что-то так же случалось. И мне кажется, что именно эти разговоры записывал Рахманинов. Это разговор. Там не нужно... Там даже мелодию ты не улавливаешь. Ты улавливаешь какой-то шелест, какой-то трепет такой. Ну, и поэтому, конечно же, вот я приехал, значит, и думал... Посмотрел на этих людей и там подумал. Ты приходишь на Манхэттене в клуб, и там играет группа, ну так себе, ну ладно, так, что-то, ничего, нормально. Мы с Борей такие сидим, значит, они собираются, сворачиваются, уходят, приходит вторая группа. Это такой, нифига себе! И вдруг они так играют? В том же самом клубе. Те же 50 человек там, да и 50 человек нет. Там, мы такие сборы смотрим. Ни хрена себе, вот это вот люди. Почему нужно сделать такой, мне кажется, это так. Это заканчивание концерта. Мне кажется, что это так, это очень важно. Нужно сделать, давайте, и в Черноголовке в частности это будет, вот, когда музыканты, которые будут к вам приезжать, не только вы их будете слушать, а они будут понимать, что они слушают себя. Вот там на Манхэттене происходит такая штука. Ты выходишь на сцену, а слушаешь себя. Понимаешь,
где-то, как ты играешь, как ты разговариваешь на гитаре, как ты, что ты пишешь, какой текст. Это такое сосредоточение, что ли. Я вам спою песню, «Блюз о блюзе» называется. Такая. Мне еще очень нравится вот этот «Chicken Picking» называется. Блюз возник в доисторическом мире, когда динозавры тусовались в моей квартире. Каменный панцирь, чешуйчатый хвост. Блюз — это сила, блюз — это рост. Мы крутили квадрат за квадратом, мы пели за тостом тост. Потом наступила совершенно другая эпоха. Блюз пели хорошие парни, которым было очень плохо. Среди них был Софокл, среди них был Гомер, который придумал какой-то странный длинный размер. Пифагор воскликнул, послушав: ведь это же музыка сферы. Блюз хоть и прост, но далек от простой констатации. Его подхватили черные люди на плантации. Политые слезами и потом быстрее тянулись ростки. И вот они достигли этой самой русской тоски. Трансконтинентальный экспресс, дельта Миссисипи, Петербурга, пески. В блюзе есть бэнд, подтяжка. Блюзе есть слайд, скольжение. У этой формы свободы не может не быть продолжения. Я смотрел, как делал с лиры гитару знакомый левша. Я подумал, не может закончиться то, у чего есть душа. И вот я играю то громко, то тихо, то быстро. Но чаще всего не спеша. Ау! Потоки зеленые трав и деревьев, чудной закал, и тепло нетронутых скал, то, что каждый искал. Столкновение высоких ветров, мычание священных коров, увлечение дикой весны, то, что нам доверяли сны. Нам нужен просто светлый день. Нам нужен просто светлый день. Вот плюется гитара звуками странной игры и срывает какой-то чудак глупой души дары. Мы нашли удивительный сплав тяготений земных чудес. Ах, как нам повезло, что это не зло. Нам нужен просто светлый день. Нам нужен.
нужен просто светлый день. Ртутный уровень страха упал, мы прокляли этот накал. Никто не кричит ярче брызни, все ищут жизни. Тем от дня исчерпала себя, повернувшись тупым концом. Никто не лечит правду горячим свинцом. Нам нужен просто светлый день. Нам нужен просто светлый день. Пусть прошлое будет прошлым, оно не станет пошлым. Мы не начнем с конца, и удачи не станет иначе. Но нам друг у друга спросить, как мы могли допустить, что на нас застоялась какая-то тень. А нам нужен просто светлый день. Нам нужен просто светлый день. Здесь я говорю обычно такой спич, который уже стал частью песни. Не буду нарушать традицию. Я говорю так: спасибо большое, что вы сегодня пришли, но самое главное, спасибо большое, что вы есть. Я хочу пожелать вам много светлых дней, которые совершенно не зависят от погоды, которые зависят только от нашего внутреннего свечения. Добывайте руду радости, где хотите. Как хотите, сами. Решайте. Решайте вопрос. Добывайте руду радости и светитесь изнутри для того, чтобы каждый день имел возможность быть светлым. Для тех, кто рядом, если получится, для тех, кто далеко. Но самое главное, без то есть. Спасибо большое. Я люблю Черноголовку, я люблю Колю Топникова, я люблю это все, что происходит с нами. Очень хочу, чтобы это продолжалось. И абсолютно верю вообще в то, что будет обязательно будет диалог с умными, глубокими, это неисчерпаемо. Спасибо большое. Спасибо. Большое спасибо, Михаил Большаков. Знаете. Кто так показывал? Эльгибаров. Я уже два диска должен. Спасибо большое вам. Большое спасибо Мише, большое спасибо. Он уже не первый, не второй, не третий, даже не четвертый, не пятый раз приезжает в Черноголовку. Я надеюсь, что еще много-много-много раз он нам приедет, порадует своими песнями. Возможно, не один, а еще с музыкантами, с Борей Плотниковым, и, может быть, с барабанами, бас-гитарами и прочими, прочими. Вот. Миша, спасибо тебе большое. Спасибо за то, что ты есть, за то, что ты приезжаешь, за то, что ты даришь нам эти прекрасные минуты счастья.